не имаш такива условия. Бай, да, то и я на поле не лак, и что угодно. Но просто лучше я не могу. А когда я нервничаю, я всегда начинаю дуэть. Понимаете, сегодня особый день. Сегодня мой первый день. Я крутой. Четыре года медицинского колледжа, 4 года медицинского факультета и тонны неоплаченных счетов помогли мне понять одну вещь. Ну ладно, Богу, как этот сезон пациентов 204 сообщите тяжелому врачу, если пульс будет инфицирован. Я ни хрена не знаю. Отлично, мы туда его и перевели. Знаете, я стал врачом, потому что хотел помогать людям. Но вчерашняя вводная не особенно касалась заботы о пациентах. Такие ниги не любят, когда в нее подают суд. Суд это плохо, ясненько. Чёрт, как жить? Слушай, я реально круто подсел на рыб. Старик, ты белый. Кристер, мой лучший друг. Мы жили в одной комнате в общаге, в колледже и в университете. И нас приняли в одну клинику. Я спросить хотел, вот Тупа, ДМС, доктор Дре, во многих песнях они используют крайне оскорбительное слово на букву Н. Ну, знаешь, я понял. Ну вот, я хотел спросить, ну, допустим, мы с тобой поем вместе. В обычных обстоятельствах я бы этого слова ни за что не произнес, но в песне можно, нет. Ну, я просто спросил, понимаешь, я же не знал. Я еще хочу сказать, если случилась ошибка, не признавайте пациента ни за что. Ну, конечно, если пациент уже умер, и вы в этом абсолютно уверены, вот тогда можете признаться ему или ей в чем угодно. Слушай, я там квартиру нашел. Меня зовут доктор Бубхелс. Я вас главный врач. Пожалуйста, считайте меня своим спасательным кругом, потому что могу вас сореть. Здесь мы все одна большая семья. А теперь на работу, доктора. Стажеры-хирурги берут квартиру. А стажеры общей практики устроили турнир по Пахману. Им что, всем по 12? А я люблю играть в Пахману. А я тоже, я обожаю смотреть, я люблю играть, я все люблю. Я Эллиот. Эллиот. Ради бога, не надо. Я Джей Ди, а теперь. Эллио, а ты хирург или ты из общей практики? Общей практики. Здравствуйте. Мой отец не мужчина, врач. Отец, дед, брат. Наверное, поэтому папа дал мне мужское имя, заставлял заниматься спортом и встречаться с девочками. Шучу. Я понял. Я вот посмеялся и засыпал за тело. Я знаю, что ты думаешь. Твоя задница похожа на две обнимающиеся чипсины. Нет, не знаю. Ты думаешь, что я постоянно со всеми соревнуюсь? Да, я раньше этим страдал. Раньше, в прошедшее время. Эй, мы что, бежим на перегонки? Да. Да я в Сомали, не настолько мне ты ему. Вообще, сейчас ты бегаешь, или как? Да, постоянно.